Приветствую вас на канале 24 Али. Сегодня мы поговорим о фетальных доплерах. Будущая мама часто волнуется о состоянии малыша, особенно до появления первых шевелений и в период между обследованиями. Есть такой помощник для беременных, как фетальный доплер. Он представляет собой устройство для передачи и приема ультразвуковых волн от внутренних органов. Частота ультразвука от 2 до 3 МГц. Чем она меньше, тем больше чувствительность. Поэтому доплер можно использовать на самых ранних сроках беременности. Аппарат позволяет женщине самостоятельно в домашних условиях оценивать частоту сердечных сокращений плода в минуту. Он также может применяться доктором на приеме. Вреда от фетального доплера никакого. Его можно смело использовать и не бояться навредить плоду. Результат измерения высвечивается на цифровом жидкокристаллическом дисплее. Послушать можно с помощью наушников или через динамик. Обычно в наличии есть USB-кабель для передачи информации на компьютер и записи на любые носители. Все зависит от модели, которую вы приобрели. Мы сейчас вам представляем модель КФ. Прибор имеет аккумулятор или работает на батарейках, поэтому можно применяться в любое время и в любом месте. В комплекте обычно идет специальный гель или его можно приобрести отдельно. Каждой женщине при нормальном течении беременности в определенный срок назначается обследование. Прежде всего, речь идет об УЗИ, который является безвредным высокоинформативным методом. УЗИ проводится трижды в сроках 12-14 недель, а затем 22-24 недели и 32-34 недели. С доплерометрической оценкой кровотоки в системе мать-плацента-плод по показаниям назначаются чаще. В ранние сроки оценка жизнедеятельности эмбриона основывается на его двигательности, активности с 7 до 8 недель и сердечной деятельности. При трансвагинальном УЗИ сердцебиение обнаруживается уже с 3-4 недель. 5-6 недель частота сердечных сокращений составляет 150-160 ударов в минуту и к 7-8 неделе достигает 175-185 ударов в минуту. В 12 неделе постепенно снижается до 150-160 ударов в минуту. Помимо УЗИ, беременным дважды в 32 и 36 недель проводят кардиотокографию. С 18 до 19 недели беременности на каждом приеме доктор прослушивает сердечные тоны плода. Но между посещениями женской консультации женщина волнуется о самочувствии малыша, в особенности, если раньше были с неблагоприятным исходом. Фетальный доплер просто и удобно применять в домашних условиях, когда не только мама, но и остальные члены семьи могут услышать, как бьется сердечко плода. Все это позволяет женщине избежать стресса, который также можно отразиться на ее самочувствии в течение беременности. Доплер можно использовать в любое время, начиная с 12-14 недель беременности. Есть более чувствительные приборы с возможностью определением сердцебиения до 12 недель, но это затруднительно. Исследования проводят положение лежа на спине. На ранних сроках полный мочевой пузырь облегчит диагностику. На живот наносят гель. Устанавливают датчик, то есть внешний зонд, слегка надавливая на кожу. Датчик двигают медленно, пытаясь обнаружить сердцебиение ребенка в предполагаемой зоне. Главное не спутать сердцебиение с пульсацией собственных сосудов. Частота сердечных сокращений плода в 2 раза быстрее такой пульсации. Если вы не обнаружили сердцебиение, то не паникуйте. Возможно, аппарат неисправен, или вы еще не научились правильно пользоваться прибором. Исследователи провели слишком рано или неправильно определили положение плода, быстро передвигали датчики и нанесли мало геля. Важно! Данные фетального доплера можно регистрировать и сообщать о возможных нарушениях врачу. Но достоверные данные дает только обследование в полном объеме. Отзывы будущих мам о фетальном доплере в основном положительные. Некоторые отмечают, что после прослушивания сердцебиения малыш начинает активнее переворачиваться. Отрицательные отзывы связаны с тем, что не всегда удалось правильно расположить датчик и поймать сердцебиение, что вводит женщин в лишнюю панику. Обращаем внимание на то, что после появления шевелений прибор становится менее актуальным. Итак, ссылка на самый покупаемый доплер под видео. Не забудьте подписаться, чтобы не пропустить новые интересные товары с AliExpress и поставить лайк. До новых встреч!